Вначале было две сестры. Одна обладала магией, другая ничем не обладала. И обе любили снеговика. Анна, стой, не прыгай! Бэмс! О, мама, папа, на помощь! Щелк! Все двери запираются, сестры разлучаются. Хорошо, хоть родители были рядом. Их родители погибли. Привет, я Анна. И выхожу за первого встречного. Эй, живи себя! Снег, снег! Надо бежать! В моих жилах пульсирует магия. Живу в ледяном дворце и совсем одна. Прочь, Анна! Сердце. О, боже мой, спасет только знак истинной любви. Поцелуй истинной любви. Но ты его не стоишь. Все потому, что я плохой. Что? И бедная Анна умирает, замерзает. О, Анна! А потом отмерзает.